Я хочу сказать вам, что болячек, конечно, было достаточно, но я не принимаю никаких таблеток, кроме сосудистого. После инсульта уже прошло 13 лет. А вообще-то, мне, видите, в 86-м ставили мелиликоз, заболевание крови. На фоне этим резали меня как поросенка и дали мне год жизни. А потом начала заниматься сама собой. И вот видите, все-таки чем занимались? Я дышала вот Фролова 5 лет. Фролова-то как вам? Вы довольны были? Помогал он вам? Я хочу сказать, что да, но тяжеловато. Я по нему дышать не могу. Он вам не помог, скажем так, да? Дело в том, что для меня было тяжело. У меня начинался сразу приступ кашля. Перед тем, как суперздоровьем начали дышать, у вас начальную астму, да, признавали, да? У меня года 3 как кашель. Кашель, да? Кашель. И сразу поставила мне астму. Сейчас, в общем, вы себя ощущаете вполне здоровой, да, уже? То есть... Ну, конечно. Я, во-первых, раньше заходила в магазин. Запахи, знаете, китайского ширпотреба. Тоже начинался у меня кашель. В хозяйстве не зайдешь, это видно. Несмотря на всю жизнь у меня никогда не было аллергии. Тут у меня начинается тоже в глотке чесаться, и даже неудобно. А сейчас я тьфу-тьфу, я хожу. А кроме этого заметили, что трудоспособность стала вот на работе лучше? Да, конечно. Я и сплю хорошо. А то ведь я 3-4 раза просыпалась от того, что у меня то нос заложенный. Как только нос заложит, я начинаю кашлять. А сейчас у меня такого нет. Вы сейчас полюса начали, заметили уже какой-то результат, да? Да, конечно. Во-первых, у меня мокрота свободно отходит. То есть я за ночь раньше 3-4 раза просыпалась и на горшок ходила без причины, то сейчас я ложусь, кот мне под бок, и я сплю до утра. Ваш прибор, дай бог вам здоровья, это мне надо отзыв написать и всех призывать, чтобы занимались. Ну, спасибо большое. Ага, все, пожалуйста. Простите, ради бога. До свидания. Низко вам кланяюсь. Всего доброго. И вам всего хорошего. Здоровья тоже.